зовут меня Юрий Мусадов, да, это мой логотипчик, я уже не там и Родился я в маленьком городе под названием Конотоп. Конотоп. Конотопская ведьма там тоже жила. там ходят трамваи. Единственный город в Украине, не областной центр, в котором ходят трамваи. Но это не моя заслуга. Закончил я обычную школу, пробывал и еще художественную школу. И после окончания школы нужно было как-то решать, куда поступать. Я думал, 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 то ли идти в училище. Мне сказали, что есть в Сумах, это центр, училище искусств и культуры. Как бы мне хотелось, я рисовал, мне нравилось это все. Но как бы возможности не позволили уезжать в другой город, это далеко, там 130 километров, 15 лет это. Я сдал документы на поступление в, что это называется, бурса просто. Училище. училище. Вы простое училище на повар. Иногда я об этом жалею, что я тогда не поступил. Вот. И они посмотрели мы это я как сейчас помню. Какие у вас хорошие оценки, Отлично. вы, наверное, поступите. меня не, нет отличник. Нет. Вот. И потом поехал еще в Сумы, сдал документы, но я забыл с собой взять картинки, свои рисовалки, которые нужно было показать, чтобы сдать документы. Мне так поверили, что я окончил школу художественную там отлично. Ну, и сдал экзамен, поступил в художественную школу, в училище, закончил училище, вот поработал еще на, на одной фирме в суммах, просто решал как бы поступать или не поступать во Львов. Вот. И жил, жил и тоже. А еще было интересно В общежитии. В общежитии. Да, в подвале. В общежитии или в подвале. В общежитии и в подвале. В в подвале. У меня был собственный ключ. От подвала. От подвала. Сделали. Потом я поступил в Алевскую академию и закончил ее. Четыре года один диплом и еще полтора года второй диплом. То есть имею степень магистра, уже на керамика.